У нас цього місяця вже в Україні, ну я думаю, що це і для світу не пройшла подія непоміченою. Введено в дію в Чорнобилі захисну арку над четвертим енергоблоком. Та? Ну і ми, звісно, пам'ятаємо катастрофу 1986 року. Не так давно американський серіал побачили Чорнобиль. Але територія і ґрунти страждають і від інших техногенних аварій, і просто від забруднення довкілля, та, які відбуваються вже і після Чорнобильської аварії, та що тут говорити, і в останні роки на території України. Як цьому взагалі можна протидіяти? Або, принаймні, зменшити ці самі ризики такого техногенного впливу? Ну вот сегодня президент Владимир Зеленский должен быть на подписании акта ввода в эксплуатацию объекта укрытия, конфайнмента. Ну, я считаю, что в этом вопросе ему надо быть осторожнее, ну и как всей Украине, потому что объект под политическим давлением был недозакончен, и поэтому работы после его после того, как его надвинули над реактором, работы проводились потом и доделывались работы в условиях дозовых нагрузок, что, в общем-то, изменило и сроки, и бюджет. И особенность очень важная это в том, что команда специалистов не готова была подписывать документы о принятии объекта укрытия в эксплуатацию. Поэтому я так понимаю, что то, что сегодня гендиректором Чернобыльской АЭС назначен бывший топ-менеджер подрядчика, это просто показатель того, что в этом вопросе есть определенный объем недоработок и определенные риски для Украины и для всего мира. Ну и второе, что касается введения в эксплуатацию, что с момента введения в эксплуатацию объект переходит уже из бюджета, из финансирования международных доноров, финансирования бюджетом Украины. Это около 4 миллиардов гривен, которые должны будут пойти на демонтаж нестабильных конструкций, что тоже на что тоже стоит обратить внимание, так как это лоббируется в интересах конкретного подрядчика, а не в интересах безопасности Украины. Вот поэтому я считаю, что президента подставят в этом вопросе. Рано или поздно это достаточно высокие риски и для его рейтинга, и для страны в целом. Це серйозна інформація. А що саме не доробили в Чорнобилі? Были не закончены все внутренние работы, и поэтому именно внутренние работы укрытия. Поэтому пришлось их доделывать, как я уже говорил, в тот момент, когда уже арка была надвинута на объект. Поэтому более детально я сейчас не готов ответить на этот вопрос, но мнение экспертов заключается в том, что нельзя принимать и подписывать акт ввода в эксплуатацию арки подписью одного исполняющего обязанности директора Чернобыльской станции. Для этого нужна полноценная комиссия государственная, которая будет проанализирует ситуацию и тогда примет решение, можно вводить в эксплуатацию или нельзя вводить в эксплуатацию. Можливо, вам відома реакція наших партнерів міжнародних, маю на увазі, та, на об'єкт укриття, так, і на те, в якому стані він зараз перебуває. Я маю на увазі ось саме конфайнмент, захисну арку. Ну, дело в том, что после взрыва около 90% ядерного топлива вылетело за пределы. Поэтому их были сложены на объекте Педлистный, где хранятся именно радиоактивные обломки. Поэтому само укрытие, строительство этого объекта укрытия стоимостью больше 2 миллиардов евро, оно больше такой психологический момент того, что четвертый блок будет накрыт. А международные эксперты считают, что нужно обращать внимание на те конкретные места, где сегодня хранятся
ядерные отходы. Не только вот объект Педлистный, но и другие объекты корпорации «Радон», которую, в частности, я считаю, не совсем законно или правильно в этом году попытается правительство ликвидировать.